Здравствуйте, вы смотрите новости Татарстана. В студии Султан Нугайбеков и в ближайшие полчаса о самых важных событиях дня. И главное событие этого дня – послание президента Госсовету Республики. Это 13-е обращение Рустама Минниханова. На сессию, посвященную стратегическому документу, традиционно собралось все руководство Татарстана, а также промышленники, эксперты, общественные деятели, герои года. Выступление длилось более часа. Президент сосредоточился на ключевых задачах, которые необходимо решить в нашей республике. В этом году на первый план вышли задачи, связанные с СВО и работой экономики и социальной сферы в новых условиях. Главные акценты президента выслушал Дмитрий Аринин. Свое выступление Рустам Минниханов начал словами народного поэта Татарстана Мудариса Аглямова. Как отметил президент, родной язык, родная земля, наши духовно-нравственные традиции были останутся нашей главной гордостью, предметом особого отношения. И в знак этого Рустам Минниханов сегодня много говорил на татарском. Первой темой стали задачи, связанные со специальной военной операцией. В условиях проведения специальной военной операции в Татарстане слаженно работают все уровни ветви власти, парламентские партии, общественные объединения, выражая однозначную поддержку руководству страны и вооруженным силам Российской Федерации. Для всех нас воссоединение с Российской Федерацией освобожденных Донецкой и Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей стало историческим и долгожданным событием. Мы продемонстрировали всему миру, что обеспечим защиту суверенитета и своих граждан. Вся страна сплотилась вокруг наших доблестных воинов и верховного главнокомандующего Владимира Владимировича Путина. Выбрав путь служения Родине и его народу, наши доблестные воины защищают мир, порой ценой собственной жизни, подчеркнул президент. Мы будем всегда помнить подвиг наших героев, их мужество и отвагу. Предлагаю почтить память погибших в ходе специальной военной операции минутой молчания. Президент подчеркнул, важно обеспечить наших защитников Родины и семьи мобилизованных адресной помощью и заботой. В республике уже действует движение Ярдем-Янеше. Татарстан активно участвует в восстановительных работах оказания помощи нуждающимся. Существенный вклад в общее дело внесли компании КАМАЗ, Татнефть, Татхимфармпрепараты, Нефис, Газпром Трансгаз Казань, Набережно-Челнинский картонно-бумажный комбинат, Казанский авиационный, Казанские вертолетные заводы и многие другие предприятия. В эту работу вовлечены все наши муниципалитеты. Хочу поблагодарить всех и каждого за оказываемую помощь. Мы продолжим эту работу. Беспрецедентное давление на Россию, введение санкций, провокационные вбросы требуют от нас адекватных мер реагирования, в том числе в медиасфере. В целом, задача в информационном поле сегодня намного шире и сложнее, чем несколько лет назад. Поручаю правительству республики подготовить предложения по совершенствованию государственной информационной политики, разработать меры реформирования государственных СМИ в соответствии с современными задачами и требованиями. Президент подвел итоги прошедшего в Татарстане года цифровизации. Также отметил, в этом году при поддержке Владимира Путина республика на федеральном уровне отпраздновала 1100-летие официального принятия ислама в Волжской Булгарии. Прошли праздничные мероприятия по случаю годовщины освящения собора Казанской иконы Божьей Матери. В следующем году нас ждет еще один масштабный юбилей – 300-летие Казанской духовной семинарии. 2023 в стране объявлен годом педагогики, а в Татарстане – годом национальных культур и традиций. Народы, населяющие Татарстан, обладают богатейшим историко-культурным наследием. Принимая во внимание важность сохранения и укрепления духовных ценностей, возрождения исконных национальных традиций, а также продолжения культурного наследия народов России, объявляю 2023 год в республике годом национальных культур и традиций. Еще один залог развития Татарстана – это активное гражданское общество. Действенный институт гражданского общества – Общественная палата Татарстана. Нам предстоит сформировать ее новый, 7-й состав. Важно, чтобы в нее вошли граждане, обладающие необходимым опытом и компетенциями.
Татарстан продолжит международное сотрудничество, в частности, по линии группы стратегического видения «Россия и исламский мир», которую возглавляет Рустам Минниханов. Главная цель всех госпрограмм Татарстана – повышение качества жизни и благосостояния населения, и залог этого – эффективная экономика и технологический суверенитет. В текущем году предприятия столкнулись с целым рядом вызовов. Ограничения во внешней торговле, нарушение логистических цепочек, перекрытие доступа к западным технологиям и кредитным ресурсам. Однако, благодаря прочному фундаменту, заложенному в предыдущие годы, бесперебойной работе предприятий и компаний, стабильной работе кредитно-финансовых организаций, реализации национальных проектов, федеральным и региональным мерам поддержки, экономика республики оказалась устойчивой к внешним вызовам. Президент отметил успехи Татнефти, Танека, Сибура, Нижнекамскнефтехима, Казань-Оргсинтеза, Таиф-НК, КамАЗа, Казанского авиационного завода, вертолетного, Зеленодольского судостроительного, Чистопольского Битара. Стратегическими партнерами назвал «Газпром» и «Ростех». Сейчас в Татарстане более 40% рабочих мест приходится на долю малого и среднего бизнеса. Ему необходимо адаптироваться к меняющимся условиям, а государство оказывать всевозможную поддержку. Вместе с тем, не все муниципальные промышленные парки соответствуют данным критериям. Также мы не видим конкретных результатов работы инвестиционного венчурного фонда и агентства инвестиционного развития по закрепленным промышленным паркам. При этом у нас есть примеры эффективных площадок. Это Химград, Кипмастер, развитие Челны, парк Зеленодольск, парк Сабы, Тюлящий, Алексей, М7 и ряд других наших проектов. Традиционно большой блок задач стоит перед сельским хозяйством. Республика – один из крупнейших производителей в стране, и у нас самое большое поголовье крупного рогатого скота. В отрасли животноводства необходимо продолжить работу по модернизации ферм с внедрением современных технологий. Строительство кормовых центров на сегодняшний день введено в эксплуатацию 35 таких центров, 18 муниципалитетов. Кормоцентры должны быть в каждом районе. Необходимо выстроить системную работу по переработке сельскохозяйственного сырья. Квалифицированные кадры – один из приоритетов здравоохранения. Также приоритетным президент назвал безопасное материнство и рождение здорового ребенка, а важным проектом строительства перинатального центра в Казани. Говоря о сфере образования, президент отметил, в профессию учителя необходимо привлекать лучших выпускников. Свою эффективность уже показала комиссия при президенте республики по вопросам сохранения и развития татарского языка. В этом году она преобразована в комиссию по родным языкам. Кроме того, создана комиссия по русскому языку. Предметом особой заботы в сфере образования остается сохранение и развитие языков всех народов, проживающих в республике. С этой целью оказывается всемирная поддержка многонациональным воскресным школам. Еще недавно в республике действовало 25 отделений, теперь уже 100. А также сети организаций национального образования, которых наряду с русским языком, государственным языком российским, изучается 7 родных языков. Татарский, чувашский, удмуртский, марийский, мордовский, башкирский и иврит. Также одна из важнейших задач – сохранение и приумножение культурного наследия. Безден бурычларның берсе мәдәни мирасны саклау, өйрәнү һәм арттыру. Татарстанда яңарыш фонды эшчәнлеге һәм Бірінші президентіміз Ментебе Шәрипұлы Шаймиев ярдәмендә мирасны саклау өчен күп эш башкарылды. Ментебе Шәрипұлына һәм бу мөһим эшкә өлеш кертүчеләргә шул исәптән мәдәният хезмәткәрләренә чын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Бу чагы Подытоживая, президент еще раз обозначил главный залог успехов Татарстана. Это богатый опыт многих поколений и народная сплоченность. Алдыбызда төрле өлкәләрдә җитди бурычлар тора. Уртак тырышлык белән без аларны үтәп чыга алачакбыз. Без бергә, без булдырабыз. Сезгә барыгызга рәхмәт. В этом году послание президента длилось дольше обычного, почти 1,5 часа. Рустам Минниханов обозначил приоритеты для всех сфер. Задачи от президента в зале БКЗ выслушали руководители всех министерств, районов, крупных организаций и предприятий. По итогам послания президента будет сформирован перечень конкретных поручений. Дмитрий Аяринин, Рамзиль Гарипов, Адель Миндубаев, ТНВ, Казань.
И сразу после послания мы пообщались с участниками заседания и выслушали федеральных экспертов. Что они говорят о ключевых задачах на ближайший год, вот некоторые мнения. Если вы обратили внимание, экономический блок был очень большим. Президент наш, в общем-то, как рыба в воде чувствует себя и в сфере экономики. Это хорошо, замечательно. И, соответственно, вот этому он посвятил, видимо, значит, большую часть послания. И, значит, это связано с тем, что если мы не перестроим экономику, в том числе на мобилизационный лад, как это сейчас говорят, то, соответственно, наверное, ничего хорошего не выйдет. Мне кажется, что основной момент – это как раз обеспечение республики тыловых потребностей, да, как для СВО, так и для экономики в целом. И здесь Татарстан является одним из самых продвинутых и одним из важных регионов. Санкции никогда не закончатся, если мы сами не научимся производить ту продукцию, которая сегодня востребована. Пока мы не научимся создавать высокотехнологичную конкурентную продукцию. Поэтому вот в рамках этого и в послании президента мы увидели четкие задачи. Это системные задачи в экономической политике. И, безусловно, самое главное, что мы услышали, это воспитание, акцент на воспитание подрастающего поколения, молодежи, которые в условиях беспрецедентного давления на нашу страну. Это эффективная, суверенная экономика, это те духовные скрепы, национальные скрепы, которые стоят, на которых стоит и наша республика, наша страна. Это развитие всех направлений отраслей нашего хозяйства, все то, что направлено на повышение качества жизни наших людей. И важным, с моей точки зрения, является акцент на опять же, консолидация общества и органов местного самоуправления. Четко читалась уверенность, которая нужна на сегодняшний день, может быть, как никогда обществу. И в том числе, может быть, это и ответ отдельным товарищам, которые говорят, что там караул, все пропало. Собственно, то, на что рассчитывал коллективный Запад, когда вводил в массовом порядке санкции. Поэтому первое, это, наверное, вот то, что та уверенность, четкость и ясность изложенных задач. Президент в самом начале выступления говорил о необходимости реформирования, изменения в работе средств массовой информации. Безусловно, сегодня это очень важно. Что греха таить, первый этап информационной войны мы в масштабах страны проиграли. Нам надо сделать определенные выводы из этого. Нам надо максимально сделать так, чтобы мы стали ближе к своей аудитории. Опыт Татарстана в построении работающей эффективной модели, что в IT-сфере, что в сфере медийной, он должен распространяться и тиражироваться в масштабах всей страны. Но при этом вот важно, что имея такую достаточно совершенную модель, работающую медиамашину, республика, прежде всего ее руководитель, понимает, что нельзя стоять на месте, да, и дает поручение о реорганизации подходов. Врачи, учителя, фермеры, главы сельских поселений и крупных компаний. В своем послании президент отметил вклад десятков татарстанцев в развитие республики. Кто-то представляет профессию в 4-м поколении, другие вырастили рекордный урожай, третьи активно собирают гуманитарную помощь. Героев года традиционно приглашают на каждое послание и благодарят лично. К кому были прикованы взгляды всего зала в этот раз, расскажет Лена Зинатуллина. Самое главное, ребята, что? Здоровья крепчайшего. Чтобы боевой дух был, хорошее настроение. Это встреча делегации республики с военнослужащими, участвующими в специальной военной операции. Татарстан передал военным 200 тонн груза. Глава Тетюшского района Рамис Софиулов направил и личные средства. Отдельно хотел бы отметить главу Тетюшского района Расхатовича Софиулова, а также предпринимателя из Муслимовского района Ильгиза Закьяновича Исламова. И таких людей в республике много. Хочу поблагодарить всех и каждого за оказываемую помощь. Мы продолжим эту работу. Сегодня тех, кто особенно активно помогает участникам спецоперации, мобилизованным татарстанцам и их семьям, благодарит Рустам Миниханов. Руководитель муслимовской агрокомпании Ильгиз Исламов пожертвовал 3 миллиона рублей в поддержку призванных из родного района. Каждый получил по 50 тысяч. Как я специалист по шрабживерганиям. Начинал полвека назад, а сегодня Ринат Ханов – заслуженный фермер России. Занимается растениеводством в Тукаевском районе. Сегодня за вклад в развитие АПК благодарность от президента ему и еще 5 передовикам. Это вот пример, как надо работать со сгарахнат, умышлар сызга.
За вклад в рекордный урожай президент благодарит компанию «Татнефть». Дизельное топливо для полевых работ они поставляют по льготной цене. Отдельная благодарность компании «Татнефть» и его генеральному директору Наилю Маганову за ежегодную поддержку отрасли льготным и качественным топливом. В зале 6 глав сельских поселений. Президент благодарит их за нужную работу и подчеркивает, местное самоуправление – это то звено, которое напрямую контактирует с населением. Это было очень приятно. И то, что наш президент всегда обращает внимание на нас, на самой первой ступень, наверное, власти, это муниципальные сельские поселения, и всегда помогает. В вашем лице мы аплодируем всем учителям нашей республики. Аплодируют учителю в 4-м поколении Рафику Закирову, учителю года Ильсуру Зиганшину и победителю муниципального этапа конкурса Ларисе Ефимовой. Во-первых, гордость. И, конечно же, благодарность за то, что нашу работу заметили, что нас выделил президент, что эти конкурсы направлены на повышение статуса учителя, конечно же. И, несомненно, это очень приятно. За труд благодарность врачам республики. В зале представители 5 медицинских династий, общий стаж которых свыше 100 лет. Крупный бизнес, молодые ученые, успешные спортсмены. Героями послания президента сегодня стали те, благодаря кому республика стабильно развивается. Лина Знатульна, Рамиль Галиуллин, Адель Миндубаев, ТНВ, Казань. Послание стало личным обращением к каждому жителю республики, во главе которого президент поставил заботу о человеке. Так комментируют социальный блок обращения участники заседания и эксперты. Мне показалось очень важным, что все задачи, которые сегодня перед нами стоят, все вызовы, которые есть, они завязаны и решаются на основе того фундамента, на котором вообще стоит Россия и Татарстан. Это наш менталитет, наша культура, наши традиции, наша семья, короче, наши ценности. Вот если мы на основе этого сплачиваемся, то все другие задачи, экономические, социальные, там, устаревшие инженерные коммуникации, все это решается. Объявление следующего года годом национально-культурных традиций, это тоже поможет нам в том числе заниматься языковыми проблемами, поскольку язык отдельно сам не живет без национальных традиций, культур. Они вместе в одном букете, поэтому есть хороший повод мобилизоваться еще лучше на решение этой задачи. Была подчеркнута деятельность Всемирного конгресса татар, который в этом году отпраздновал свое 30-летие. И хочется сказать то, что Татарстан и Казань, и вот эта объединяющая мощная сила Всемирного конгресса татар для всех татар, которые проживают за пределами Республики Татарстан, это является именно платформой, которая на следующий год, который объявленным годом именно сохранения национальной традиции, станет именно вот такой устойчивой основой для реализации проектов, которые нацелены для решения этих задач. Очень важно, что в это непростое время, для многих тревожное, мы слышим из уст главы нашей республики, нашего президента, уверенность в завтрашнем дне. У нашей республики большой запас прочности благодаря нашим трудолюбивым жителям, тому, что долгие годы уделяется внимание большой промышленности, бизнесу, развитию личности, социальным проектам. И мы слышим из уст президента, что все эти программы будут продолжены. Такое личное обращение к каждому жителю нашей республики, гражданам нашей страны, потому что на самом деле в это непростое время очень важно действительно каждому и на своем месте выполнять ту работу, которая у него есть качественная, и в то же время очень важно и синхронизировать наши действия, и в то же время слышать друг друга. Мы помогаем мобилизованным гражданам, их семьям. Отметили для себя важность той работы, которую мы делаем, потому что президент начал, по сути, свою речь с того, что обратил внимание на важность этой работы, на том, что сейчас очень важно всем объединиться, и обратил внимание глав на то, всех муниципалитетов, на то, чтобы они подключились к этой работе. По всем направлениям практически президент прошел. Да, по этим направлениям мы
по предстоящему будущему году также формируем, готовим программы. Мы должны очень эффективно работать с одаренными детьми. Он особенно обратил на это внимание. Именно это наше будущее. Создавать максимальные условия для обучения, образования всех детей. Очень понравилось о том, четко по-военному определил наш президент Рустам Нургалиевич в отношении будущего нашего движения. Раньше была начальная военная подготовка, а сейчас ОБЖ, немножко там есть проблемы, которые необходимо решить. Надеюсь, новое созданное движение, как нам президент сказал, оно много сделает. Сразу после послания президента прошло заседание парламента. Депутаты рассмотрели 22 вопроса, главный бюджет республики на предстоящие 3 года. На повестке 36-й сессии Госсовета 22 вопроса. Ключевая тема – бюджет республики на ближайшие 3 года. Закон традиционно самый сложный и объемный. Прежде чем рассмотреть его в первом чтении, казну обсудили во всех комитетах Госсовета, а также на парламентских слушаниях. Прежде чем приступить к рабочим вопросам, Фарид Мухаммедшин поблагодарил президента за объемное послание. Такой обстоятельный доклад посланий был сделан. Зал присутствующих много и кроме депутатов Государственного Совета, актив нашего общества, республики. Я думаю, впереди очень большая и ответственная работа, о чем мы договорились, и вместе с правительством будем заниматься решением поставленных задач. Также парламентарии поздравили Азгата Сафарова. Сегодня руководителю администрации президента исполнился 61 год. Пожелать здоровья, успехов, удачи. Основные параметры бюджета республики на 2023 год получились следующие. Доходы – 333 миллиарда, расходы – 361 миллиард рублей, дефицит – 27 миллиардов. В 2 последующих года расходы и доходы вырастут почти в равной степени. Казна республики, как и ранее, будет социально ориентирована. Как и прежде, тратить будут на здравоохранение и образование. Еще одна статья расходов – национальная оборона и безопасность. Расходы бюджета республики по разделу национальной обороны составят 167,8 миллионов рублей. Следующий раздел «Национальная безопасность и правоохранительная деятельность». Сумма расходов по консолидированному бюджету 2,4, республика 1,7 миллиарда рублей. По этому разделу предусматривается содержание мероприятий Министерства по делам гражданской обороны, чрезвычайным ситуациям, функционирование единых диспетчерских служб муниципальных образований. Как отметили в Министерстве экономики, бюджет сверстан с учетом беспрецедентных санкций. На сегодня в отношении России их введено больше 11 тысяч. В следующем году ВРП республики прогнозируется на уровне почти 4 триллионов рублей. Индекс промышленного производства составит 100,7%. Важнейшим фактором выполнения прогнозных показателей является обеспечение бесперебойной работы промышленных предприятий. При этом необходимо обеспечить максимальное участие предприятий в федеральных мерах поддержки. Депутаты спросили у выступающих, как собираются покрыть дефицит. Мы принимаем бюджет в условиях чрезвычайной турбулентности, то есть когда трудно прогнозировать ближайший месяц, не то что ближайший год. И все-таки вот дефицит 27 миллиардов, это много достаточно. Вы сказали, что это вкладывается в какие-то рамки, но как мы его будем финансировать? За счет чего этот дефицит? Как вы считаете? Дефицит? Покрывать как будем? 27 миллиардов, это большой дефицит. Два источника. Это собственные осадки на счетах всех распорядителей этих средств. И второе, то, что привлечение, если возможность есть, привлечение кредитов с федерального бюджета. Взвесив все за и против, депутаты большинством голосов поддержали предложенный проект бюджета. Ставлю на голосование подготовленный проект постановления о принятии в первом чтении. Кто за? Принимается. Бюджет еще предстоит принять во втором и третьем чтениях. Для этого до 28 октября в Госсовете будут собирать предложения и готовить поправки для окончательного варианта. Рамиль Галиуллин, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Сегодня в России отмечается День военного связиста. Праздник всех, кто имеет отношение к войскам или подразделениям связи. Эта профессия одна из важнейших в военном деле. Войска связи еще называют нервами армии. Во времена Великой Отечественной войны бойцы под градом пуль обеспечивали связь между боевыми подразделениями. Сейчас оборудование и способы связи поменялись, и актуальность этого рода войск возросла. Сегодня в Казани возложили цветы к памятнику воина-связиста. Среди всех героев Советского Союза, связистов, удостоенных этого высокого звания на фронтах Великой Отечественной войны,
Вот, 5 земляки наши из Татарстана. И вот мы сегодня стоим возле памятника воинам-связистам. Прототипом данного памятника является наш земляк, уроженец города Казани, Кузнецов Борис Кириллович. Сегодня в Казани с рабочим визитом находится министр просвещения России Сергей Кравцов. Он почтил память погибших в 175-й Казанской гимназии 11 мая прошлого года. Возложил цветы к именным деревьям, посаженным в саду памяти. Министр осмотрел обновленную школу, учебные классы, бассейн, актовый зал и музей памяти. Сергей Кравцов отметил, важно помнить об этой трагедии и не допускать подобных случаев. Нельзя восполнить потерю для родителей. Это ребенок, это самое дорогое. Я посмотрел школу, это фактически новая школа. И то, что это буквально за 2 месяца, к 1 сентября было сделано, это было очень важно. Большой Зеленодольск наступает на Казань. Байше начали стройку ЖК на 6500 человек. По проекту здесь не будет ни школ, ни детсадов. Все подробности читайте в интернет-газете «Реальное время». В Нижнекамске прошла экологическая акция по программе Сибура «Зеленая формула». В промышленной зоне высадили тополя. Они хорошо поглощают выбросы парниковых газов и не имеют пуха. Где вывели уникальные деревья, расскажет Гульнара Миниханова. Роберт Кашапов работает на Нижнекамск-нефтехиме 2 месяца. Он с удовольствием присоединился к акции. Хочет внести свой вклад в озеленение родного города. Участвовать в таких программах впервые очень интересно. Это очень важно для нас, озеленять. И прекрасно, что нашелся такой день. Мы посадим сегодня множество деревьев. Тополь Вересина или С-38 – это гибрид, выведенный в 1951 году. Деревья высаживают вдоль Соболековской трассы. Она связывает город и промзону. Быстро растущие, высокий запас. Ну и раз быстро растущие, значит в максимальной степени поглощает углекислый газ. И депонирует углерод. Это мужские экземпляры. Женские экземпляры выбрасывают пух, мужские экземпляры не выбрасывают. Деревья высаживают в рамках масштабной лесоклиматической программы Сибура «Зеленая формула». До 2025 года высадят 5 миллионов деревьев в городах присутствия компании. На сегодняшний момент высажено больше 100 тысяч саженцев в районе Нижнекамска. Подбираются максимально локальные деревья, которые характерны для данной территории, чтобы сохранять биоразнообразие, его поддерживать, потому что это тоже одно из наших направлений в рамках стратегии устойчивого развития. Каждое посаженное дерево – это вклад в утилизацию того СО2, который генерит любой город, любой, не знаю, организм, который живет. Вот поэтому мне кажется, что в первую очередь для нас это экологичность, связанная с нефтехимическим производством. Сажаем деревья, используем вторичные материалы, которые идут на благо всех людей. Сегодня в рамках пилотного проекта высадили 150 гибридов тополей. Если саженцы хорошо приживутся, то совсем скоро таких деревьев станет намного больше. Гульнара Миниханова, Александр Лихачев, ТНВ, Нижнекамск. Это были все новости к этому часу. Я с вами прощаюсь. До встречи. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты «Мир» Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Большие неприятности начинаются с маленькой дистанции. Держи дистанцию. Только в Казани. Сбермаркет делает доставку продуктов из ваших любимых магазинов бесплатной. Попробуйте. Сбермаркет. Выгода в каждом заказе. Акционерное общество «Тата Агролизинг» запускает программу «Трейд-ин». Обменяй выгодно старый комбайн на новый. Подробности по телефону 203 86 02. При покупке куртки шапка в подарок. Скидки пенсионерам Адаратского 4, город Курток. Не пропусти! Открытие мехомании в Казани. Более 1000 пуховиков в одном магазине. Мехомания. ТРК Паркхаус.
Не упустите возможность воспользоваться новыми условиями госпрограммы. Купите новую «Лада» с рекордной выгодой 20%. Если «Лада», то в «Канавто». Звоните за подробностями. 230 30 30. Карта «Забота» платежной системы «Мир» от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту «Забота», добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. В республику продолжает поступать более холодный воздух, и в пятницу станет заметно прохладнее. Здравствуйте, это прогноз погоды, в студии Илья Андреев. Новая акция «Данил Мастер». 10% скидка на заказ любой корпусной мебели, только до конца октября. Узнайте подробности по телефону в Казани 2 167 166. Туман и похолодание. Итак, вот что нам ждать 21 октября. По данным сервиса Яндекс.Погода, в пятницу в Бугульме, Павлах и Азнакаево будет облачно, без осадков. Ночью около 0 градусов, днем до плюс 4 градусов. Без осадков будет в Набережных Челнах, Нижнекамске и Лабуге. В дневное время ожидается не более 4 градусов со знаком плюс. В Агрызе, Менделеевске, Актаныше осадки не прогнозируются, ожидается прохладная погода с порывистым ветром. Днем около 4 градусов тепла. В Арске, Кукмаре, Балтасе минусовая погода будет ночью. Вероятность осадков минимальная, но ветрено и холодно. Днем максимум 4 градуса тепла. Облачная погода ожидается в Болгаре, Дрожжаном, Буинске. Без осадков температура в дневное время около 5 градусов тепла. В Альметьевске, Чистополе, Мамадыше переменная облачность без осадков, днем около 5 градусов выше 0. В последующие сутки прояснится, температура понизится до слабоморозных значений в ночное время, днем будет не выше 3 градусов тепла. Санчи, сокровище китайской медицины, дает энергию, укрепляет иммунитет, нормализует сон, способствует устранению головных болей и хронической усталости. Санчи – источник энергии и долголетия. 20 октября в аптеках Farmland на Санчи 20% скидка. Телефон для справок 8 927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. В Казани ожидается облачная погода с прояснениями. Ночью около 2 градусов тепла, днем около 5 градусов выше 0. Ветер северо-западный, порывистый, до 9 метров в секунду, атмосферное давление 755 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 76%, магнитное поле Земли спокойное. День разноцветных зонтов отмечается 21 октября. Как говорил автор романа «Великий Гэтсби» Фрэнсис Скотт Фиджеральд, с первым осенним холодком жизнь начинается сначала. Будьте здоровы, сохраняйте и делитесь с любимыми солнечным настроением при любой погоде. Всего вам доброго и до новых встреч.